Всем, всем привет, привет. Новый год. А, сейчас давайте. Google привет. Вот такой вот пришел 14-й. Да. Покажу вам подарочек свой. Зара вчера я купила себе. Ну, конечно. В этом году не такой дорогой подарок у меня. Ну, ничего. Еще все впереди. Еще Новый год только начинается. Давайте покажу, что я себе купила. Вот такие духи, так, вот так, вот так, вот. вот тут два таких флакона духов. Давайте посмотрим. открываем, открываем, открываем. открываем. Давайте будем открывать темно, да, не видно. Ну вот они два. Вот, вот они два здесь стоят. В такой упаковочки классненькой. Вот один. А вот. А вот второй. Вот они. Вот такие вот. Классные. Вот такой наборчик. Сейчас мы будем ими брызгаться классненько. Я коробочками буду выбрасывать. Я духи всегда держу в коробочках. Короче, вот так вот. Ну все. Я побрызгала. Вот этот сюда такой. Написано фрукты. Знаете, фруктами какими-то. Разными разными фруктами пахнет. Я даже не пойму никакими, какими. Ой. Обалденно. Это ванильный. Девочки, которые у меня получили в подарок в этом самом в розыгрыше, в конкурсе, вот они получили в такой же, в такие же духи в подарок. Напишите, девчонки, вам понравились или нет? Там у меня была девочка одна из Сибири, а другая была из как вам, Оленька, ее зовут, не помню, как из Самары. Самара, кажется, город. Не помню. Напишите, вам понравились ваши духи. Ну, вот это вот купила себе вот такие. А вот это вообще фрукты. А, обалденно. А, обалденно. Ну, все. Вот мой подарочек. Буду пользоваться духами теперь. Всех с Новым годом. Всем пока-пока.